Это первый выпуск гендерно-нейтрального развлекательно-аналитического новостного блока этим летом. В честь этого знаменательного события я почешу свои комариные укусы на ноге, сука! Да, это... Новостной блок от Давыдова. Субъектив со стереотипами, только личное мнение Давыдова сам принимает. Солдаты армии США, проходящие службу на базах в Европе, вероятно, спалили инфу о запасах и расположении ядерных боеголовок. Случайно. Через общедоступные сервисы с карточками для запоминания информации. Вот так вот. Обнаружили это челы из Bellingcat, международного сообщества около журналистов, которые любят копаться в интернете. На этом же сайте раньше умудрялись при помощи общедоступной информации с фитнес-трекеров определять места базирования, передвижения солдат и расположение военных баз. Затем при помощи информации, опять же публично доступной, в приложении для оценки пива, в котором ты можешь отмечать локацию, где и когда попробовал бутылочку там чего. Спокойненько нашли места, опять же, базирования и проживания многих солдат. В этот раз они, собственно, просто вбили в гугле всякие специфические термины, связанные с военными базами. Типа PAS, защищенное укрытие для самолета, или там WS-3, системы для хранения и безопасности оружия. И добавляли названия локаций военных баз. И оказалось, что на таких сервисах, как Check, Cram, Quizlet, есть очень много интересных карточек, которые, походу, использовались для обучения персонала и для запоминания ими информации. Типа, сколько хранилищ в авиационной базе Волкель? Это в Нидерландах. Ответ? 11 статусы хранилищ. И тупо номера ангаров, где хранятся боеголовки и где нет. И также по другим базам много всякого интересного нашлось. Просто на всех этих сервисах с обучающими карточками по умолчанию они создаются в открытом доступе. И их может кто угодно прийти и посмотреть, а заодно узнать, кто их написал. Основываясь на этой инфе, кстати, челы из Bellingcat нашли у одного из вояк на Фейсбуке вот эту фотку. Поизучали ее немножко, повтыкали в слитые старые военные карты, сравнили с сателлитными фотками в Google картах и нашли номер этого ангара. А из карточек узнали, что в нем нет боеголовок, что подтверждается тем, что на фотке учебная болванка бомбы. То есть в карточках этих, публично доступных, правильные ответы, вероятнее всего. А там еще вопросы про всякие кодовые фразы во время внештатных ситуаций, инфа про расположение камер, какие-то там позывные и так далее. Суть в том, что наличие американского ядерного оружия на базах в Европе до сих пор остается каким-то серым вопросом. Ну, типа страны, в которых есть базы, вроде бы как не подтверждали никогда этого. Ну и отрицать тоже вроде бы как не отрицают, ну. И этот скользкий вопрос регулярно всплывает на поверхность. А тут оказывается, что можно вообще погуглить и в публичных источниках найти, ну, фактически, в общем-то, вот, где бомбы-то лежат. Думаю, жители городов вокруг этих баз очень рады таким новостям. Кстати, на письма, разосланные, ну, заранее, естественно, до публикации этих материалов, представителям армии США и тех стран, в которых находятся базы, Bellingcat так никакого внятного ответа и не получили. Но все карточки с ресурсов куда-то исчезли, тем не менее. Это я все к чему. Всегда задумывайся о том, какую информацию размещаешь о себе в интернете. Если нужно, а тебе можно столько всего накопать. Так, это кого это там принесло? A few moments later. Вроде ничего не заказывал, а тут что-то поесть принесли. Ладно, посмотрим, что тут у нас. Здорово, Стасик-карасик, скучал по мне? Это же я, желание работать по крутой современной профессии и зарабатывать неплохие деньги. Какое предложение неожиданное и заманчивое. Ну, давай, рассказывай, что там за профессия, как на нее выучиться. Все просто, прямо сейчас же идешь в описание к видео, жмакаешь по ссылке и проходишь тест от Skill Factory. Он поможет тебе определиться, к какой же IT-профессии у тебя душа лежит. Интересно, продолжай. А как пройдешь, получишь приглашение на супер крутой онлайн-квест, который пройдет 10 июня, в рамках которого узнаешь свои результаты и сможешь выиграть бесплатное обучение. Ну-ка, давай глянем, что тут у нас. Тебя терзают вопросы? Если я не знаю, куда идти в IT, то как мне выбрать? Через сколько я начну зарабатывать и насколько это востребовано? Где найти время на учебу и не бросить? Получится ли у меня, если я гуманитарий? Мне уже 30, 35, 40. Ждут ли меня в IT? Пригодится ли мой опыт или надо будет стартовать с нуля? То этот тест для тебя. Один жмак по ссылке из описания, и уже через 5 минут ты узнаешь, как лучше обустроить свое будущее. И это все бесплатно? Да тут еще и путеводитель по 5 главным профессиям есть. Фронт-энд, бэк-энд разработчик, мобильный разработчик, тестировщик, аналитик данных, дата-сайентист. Удобненько. А теперь ешь меня, ешь меня, ешь меня, ешь! Сам принимает.
О, вспомнил. Давно я тебе новых страхов не подкидывал, а? Знаешь, когда сдерживаешь могучий чих, чтобы окружающие не смотрели на тебя как на невоспитанное чмо. Ну, вот так, типа, такой... Вот как будто вот что-то вот там подтягиваешь прям в горле. Так вот, оказалось, что при этом можно реально порвать глотку. И это не метафора, не преувеличение, а порванная глотка. Такой случай был в этом году зарегистрирован у британца, который сдерживал чих, ну вот так вот сдержал, что попал в больницу с сильной болью в горле и с невозможностью говорить. Там его обследовали. И оказалось, что в нижней части глотки, вот там, где она соединяется, ну, с пищеводом, у него там тупо дырка, тупо разрыв, он тупо порвал себе глотку. И не в процессе съемок Гачи-Мучи, прошу заметить. Мужику пришлось целую неделю есть через трубочку, но потом вроде бы как оправился. Случай даже был опубликован в британском медицинском журнале, это BMG, из-за своей необычности. Мораль такова: не надо сдерживать себя. Давай своему обчхуй волю, а то глотку порвешь. А потом, того гляди, много сладкого скушаешь и попа слипнется. Будешь кривляться, так и останется. Потрогаешь жабу, бородавки вырастут. Сам прибывает. С 1 июля в штате Вирджиния вступает в силу закон, разрешающий хранить вплоть до 30 граммов марихуаны для личного использования. И полицию штата ожидают массовые увольнения. Сокращение грозит 13 песикам. Песики? Да. Чё, песики? Песики. После того, как закон о разрешении хранения вступит в силу, полиции будет запрещено проводить обыск, если собака учуяла каннабис. Ну, потому что это больше не запрещенное, как бы, вещество. В штате Массачусетс, кстати, была схожая ситуация. Там хранение марихуаны для личного использования уже разрешено с 2016 года. Массачусетские наркоторговцы проявили смекалочку и, перевозя нелегальные вещества, ну, в смысле, совсем нелегальные, всегда с собой возили также марихуану для избежания собачьих обысков. Типа: ой, дядя полицейский, а это ваша собака учуяла у меня вот тут вот пакетик марихуаны просто. А это совершенно легальное вещество, так что, как бы, обыскивать меня вы теперь не имеете права. А собаки, которые обучены искать все наркотики, ну, включая марихуану, ну, когда она еще считалась наркотиком, они, ну, как бы не могут отдельно как-то обозначить, что я учуяла героин, это очень точно именно героин. Они просто такие: ну, хозяин, от вот этого торчка пахнет чем-то, что меня вот научили, что когда я вот это учуиваю, об этом говорю, мне вот за это дают вкусняшку. Кстати, где вкусняшка? Поэтому нынешних мохнатых специалистов заменят на тех, кто обучен только запрещенные наркотики как бы унюхивать, а их отправят вот на досрочную раннюю пенсию. Еще забавная фигня, опять же, с легализацией, ну там, у них же. В городе Флинт в Мичигане территорию бывшей полицейской академии покупает фирма, которая хочет использовать эти помещения для коммерческого производства, кто бы мог подумать, правильно, марихуаны. Иронично. Последний выпуск специалистов из этой академии был в 2010 году, и с тех пор помещения просто простаивали. И вот на недавнем аукционе поступило 2 предложения о покупке этой недвижимости. Первое — $20 000, второе — $500 000, но от производителя марихуаны. Капитализм. Ну, а что? Ну, теперь-то растить можно, ну, получается. Ну, а чё бы и не запользовать это пустующее здание полицейской академии. Курсант Кайл Блэнкс прибыл. А не пошел бы ты в шопу. И есть, сэр. Сам прибывает. Надеюсь, что к этому моменту выпуска вся твоя еда уже доедена. И я могу рассказать новую прикольную информацию про индусов и отходы жизнедеятельности коров. Осторожно, следующие кадры могут показаться отвратительными и вызвать рвотные позывы у неокрепших интернетян. Зумеры. Кш-кш-кш-кш. Короче, смотри, какие классные мужики навозом измазанные. Ситуация с коронавирусом в Индии достигла таких катастрофических масштабов, что люди уже просто не знают, что им делать. Ну и один из очевидных и логичных вариантов — это, конечно же, обмазаться коровьим калом, перемешанным с мочой, для повышения собственного иммунитета. Такая практика в Индии, опять же, существует давно, но в теперешней ситуации она приобрела такую какую-то новую волну популярности среди населения. Не, ну мне бабушка тоже всегда говорила, что когда все свежее и только из-под коровы, тогда полезно. Попил мочи на завтрак, закалился говнецом.
Коронавирус мне теперь нипочем. Правда, благодаря такому обмазыванию можно получить огромное количество других болезней, о чем и предупреждают врачи. Ну, естественно, пытаются объяснить людям, что от ковида это как бы никаким образом не помогает. Со всех сторон дерьмовая идея, короче. Ну, одно полезное последствие у этого ритуала, наверное, все-таки есть. После таких процедур к тебе на расстоянии ближе 2 метров точно никто больше не подойдет. Если ты все еще смотришь это видео, что удивительно, сообщу тебе, что они, естественно, не просто так купаются в какахах, как Скрудж Макдак в золоте, и так и ходят дальше. Ну, как так можно было подумать? Конечно, нет. После того, как смесь на тебе вот эта вот вся засохла, и ты помедитировал, то наступает время смыть это все коровьим молочком. Ну, кажется, они вообще все перепутали, но молоко-то, в принципе, как бы вроде пить надо, а все остальное это... Да вообще просто лучше не трогать. Я не знаю, что-то непонятное происходит. Сам прибывает. Ну, знаешь, есть такая штука расизм. Это когда одна какая-то группа людей считает себя лучше из-за того, что у них там цвет кожи какой-то другой, или нос меньше, или там степень кучерявости волос какая-то другая. Так вот, для борьбы с ним самым, с расизмом, испанская почта выпустила серию марок с изображением разных цветов кожи и назвала их «Марки равенства». Крутой план так-то показывает мультинациональность страны, а еще показывал бы, наверное, вот это самое равенство, если бы марки были по одной цене. Но так никогда не делают. Наборы марок обычно выпускаются разным номиналом, чтобы там были и подороже, и подешевле марки, чтобы можно было ими, оплачивать услуги почтовые разные. И тут, как ты не верти эти цены, тут нет таких вариантов, чтобы получилось не оскорбительно. Но испанская почта решила напомнить миру, что же это такое испанский стыд, и сделала градацию. Чем цвет кожи темнее, тем марка дешевле. По мне, так это самый расизм и есть. Если все равны, то и цена должна быть одной и той же. Они типа имели в виду смысл, что вот, посмотрите, какое в мире неравенство. Одна белая марка стоит как 2 черных. Но тут как бы по-всякому можно трактовать, по-всякому. Знают же, что вот неравенство — это сложная тема. Но все же проходили алгебру в 7 классе. Делали бы там дальше марки с птичками, с писателями, не выпендривались. Нет, решили хайпануть на теме и обосрались. Теперь почта Испании полмира осуждает за случайный расизм. Как хотели как лучше, а получилось как по-расистски. Сам прибывает. Сколько стоит ничего? Я думал, что ничего не стоит, но оказалось, что я ошибался. Итальянский художник Сальватор Карао продал свою нематериальную статую, которая называется «Я есть», за 15 тысяч евро. Что такое нематериальная статуя? Это ничего. Это дырка от бублика. Если быть точным, она чуть больше, чем дырка от бублика. В документации, прилагающейся к произведению искусства, упоминается, что владелец должен разместить его в пространстве 150 на 150 сантиметров. И, надо, чтобы ничего его не загораживало. И, естественно, владелец получает сертификат подлинности. Естественно. Я, не хочу хвастаться, но у меня совершенно случайно оказалась точная копия статуи «Я есть». Это не она, прошу прощения, это моя личная работа. Она. Если среди моих зрителей есть истинные ценители искусства, то я готов, продать за символическую какую-то плату. У меня просто, места уже дома нет для ничего. Это, кстати, не первое творение Сальватора Карао. В феврале этого года он представил публике свою работу «Будда в созерцании», и она создана из воздуха и духа. И выглядело это вот так. Видишь статую, да? Да вот же. Там даже отмечено место, где она стоит. Что ты не понимаешь? Это, надо признать, новый уровень. Это достаточно круто. Захотелось даже как-то для контраста по старинке там съесть банан, прилепленный к стене, купить несколько NFT. Сам прибывает. Фотки с мерчем, как вот эти вот, можно по-прежнему присылать мне где-нибудь, где я их могу увидеть, чтобы они попадали в выпуск. К нам в Ригу, к сожалению, мерч до сих пор все еще не доехал, чтобы его показать в кадре, поэтому очень спасибо, что у меня есть возможность так его хотя бы показывать. По ссылке в описании его можно приобрести. Будет большое спасибо от меня за эти действия. Также ссылка на тест от Skill Factory, естественно, есть тоже в описании. На этом все. Давай, пиши комментарии, ставь лайки. А я пойду сейчас создам ничто. И постараюсь при этом не порвать глотку. Покаки.